Всем добрый день, рада вас приветствовать. Здесь немножечко красоты. Здесь я уже отварила шпагетти и соус почти готов. Это со шпинатом, с помидорками, с гарнелями, со сливками. Все, он закипел, я его выключаю. И будем наслаждаться вкусняшками. Сегодня у меня большая порция, добавила больше шпината, чем в первый раз. Рецепт прикреплю в инфобоксе. Так что, кому интересно, можете зайти посмотреть, как я готовила соус. Вот такая вот вкусняшка получилась. Соус я люблю, когда много соуса. Если вам не нравится много соуса, делайте меньше. И наверх еще потерла пармезан. Если у вас нет пармезана, можете любой твердый сыр взять. Если нет, то можно и без сыра. Все, кто будет кушать с нами, приятного аппетита! Всем доброе утро. Начинаю немножко вот с такой красоты. Желтые тюльпаны, такие красивые. А я отправляюсь на дачу. Всем привет с нашей дачи. Посмотрите, наша красавица вишня как цветет. Просто красавица. Смотрите, какая красота. Пчелки летают. Всякие букашки тут летают. Нектаром наслаждаются, красотой. И груша наша тоже растет. Цветет, вернее. Посмотрите, какая красота. Трава тоже у нас растет. Упс. Дожди были. Дожди. Сегодня более-менее вроде должно быть как сухо. После обеда. Так что, если муж успеет, скосим сегодня еще траву. Потому что мы ее тут чем-то там засыпали, чтобы моха не было. Моха не было. И теперь нужно ее прокосить. И сейчас пойду растения уже привезу. Привезла цветочки с дома сюда, каланхоя. Решила здесь на даче их посадить в домике. Не в домике, а в беседке. И привезла помидорки. Клубнику еще купила. Потому что наша клубника, она... Сейчас вам покажу. Трыть. Вот видите, она у нас уже давно, эта клубника. Ну и некоторые как постарели. И вот здесь, в этих местах, и они пропали. Ну, не перезимовали. Я их удалила, почистила все. И хочу вот здесь, вот в эти, где свободные, вот здесь, да, досадить сюда клубничку. И наша, она не такая сладкая. Она как вкусная, да, ну, светленькая такая, но не такая прям аж прям сладкая-сладкая. Ну, нашла сорта, которые вроде как сладенькие. Вот цветет красавица клубничка. Ладно, все. Иду в машину забирать растения. Зашла здесь в домик. А здесь вон проект мужа. Везде у нас доски лежат. Здесь цибуля проросла. Лежала, вон, смотрите. Можно уже крошку делать. А здесь это будет продолжение нашей, ну, вот этой штуки, которые, я не знаю, как на русском называется, на том, чем будет держаться качеля. Вот это вот, дальше будет качелька, вот это, как скамейка, качелька в проекте. Немножечко нам здесь к чаю приготовила. Соседка сейчас по даче забежит. Здесь ходила в огород, набрала листики малины, черная смородина, мята здесь и чабрец. Сейчас буду запаривать чаек. Аромат будет обалденный. Какой у нас сейчас будет ароматный, вкусный чай. Полезный. Ух, что-то с камеры перелила немножечко. Ничего страшного, накроем настояться. Чаек запарила, очень-очень вкусненький. А здесь у нас красота. У нас начался дождь. Сейчас чаек попьем. Соседка потом, как пойдет домой, придется, наверное, сюда все заносить. И здесь буду все пересаживать в теплице, потому что там душно. Может быть, пока чаек попьем и дождик пройдет, надеюсь, чтобы на улице пересаживать. Там петушки где-то поют. Так прикольно. Ну, ничего не сделаешь. Это дождик.
Погода вот такая. Вроде говорили, что не будет дождя, что только после обеда начнется. Ну, синоптики сообщили как-то неправильно. Погода какая-то вся переменчивая. Ну вот, как-то так. Время перекуса. На даче взяла супчик, делала это горохово-картофельный сливочный супчик. Вот такой вот пирожки как-то я готовила. Я их обычно всегда замораживаю. Принесла на дачу. Потом вот так немножко разогреваю, чтобы было что-то на скорую руку покушать. Все, кто будет кушать со мной, всем приятного аппетита. Ждала, что дождик пройдет, а он не проходит. И льет, конца и края нету этому дождику. Сначала сказали, с 4 вроде будет тепло, более-менее дождик пройдет. Уже 5-й час. До сих пор еще ничего нету, и льет. Ну, ничего не поделаешь. А у вас дождик идет? А у нас идет. Ох уж эта погода. Он все сильнее и сильнее, все усиливается. Дождь все никак не перестает, такой сильный. Он уже начинает в беседку уже вода поступать. Надеюсь, что он сейчас перестанет. Ох уж это дождик. Налило хорошо воды. Там, смотрите, уже вон лужи стоят. Хороший поток дождя у нас сейчас налил. Так, где-то немножечко вроде как лучики с той стороны. У нас, если светло, то значит будет хорошая погода. А если с этой стороны темно, значит будут дожди, громы, все такое. Это наша как такая старая традиция. Нас здесь научил сосед. Они всегда смотрят по этой стороне. Калюжи такие хорошие налил. Птички тоже, наверное, погоду обсуждают. Повылетали все. Скажут, только вылетим, залетать надо всю дорогу. Красиво сейчас вот поют так. Воздух вроде как теплый такой, да? Ну, ветер такой прохладненький. Ну все, сейчас пойду попробую досадить свои рассаду, дорассаживать. А то конца... О, петушок, слышали? Не знаю, слышно было или нет. Петушок запел. Тоже, наверное, где-то крылышки свои размял, вышел. Ладно, все, пока дождя нету, иду рассаживать. Сделаем дубль 2. Как будто мы только пришли на дачу, и у нас вот такая шикарнейшая погода. Посылаю вам солнечные лучики. У нас светит солнышко, тепло. А то, что было, мы не будем вспоминать. Вот такая вот у нас сегодня очень интересная погода. Красота какая, посмотрите. Как красиво. Вишня цветет. Все, пересадила помидорки, пересадила огурчики, помыла посуду, все убрала. Сейчас поедем домой. Приехала с дачи домой, решила немножко прогуляться. Вот у нас тут уже луж налила. Нам в детстве такую лужу Лена бы не прошла. Как мы обожали эти все лужи. Смотрите, здесь какая красота.
Какая полянка. Цветочки уже закрываются. Уже 7 часов. А я решила немножко прогуляться. Прогуляюсь, а потом пойду уже домой. Воздух такой хороший сейчас после дождичка. Так хорошо прогулялась. Поужинали. Сделала домашние дела. Сейчас 9 час. Лампочки вон включились. На улице воздух такой хороший. Сижу на балконе, наслаждаюсь красотой, воздухом красивым. Там бабочка у меня светится. Сейчас уже пойдем ложиться скоро отдыхать. Всем спокойной ночи. И до завтра. Всем доброе утро. Рада вас приветствовать с нашей дачи. Посылаю вам солнечные лучики. У нас сегодня будет летний день. Сегодня обещают, что до 24 будет хорошая погода. Там уже уборка идет вовсю. Всем привет! Уже побыли на даче, управились, закупились и сделали все дела. Мужа отвезла. У них сегодня там гулянка с пацанами. До 4 часов они там гуляют. А я решила прогуляться из дома пешком на дачу. Как раз полчаса прогуляюсь. Думала, пойду через парк. Здесь уточки ходят. Солнышко такое у нас светит, но ветерок уже начинает подниматься. Такая погода классная. Думала, поделаю несколько фото, видео. И потом как раз пацаны уже там поедут дальше гулять по барам. А я пойду на дачу. Красивое такое дерево, прелесть. Зашла, купила свое любимое мороженое. Магнум с миндалем. С миндалем. Очень вкусное. Дышать нечем. На улице так жарко. Вернее, не жарко, воздух такой, потому что сырость была, сильно дожди. Камера, кукук. А теперь сильно высокая температура. Испарение идет, дышать нечем просто на улице. Ну, хорошо, мороженое немножко охлаждает. Я уже на даче. Там солнышко, красота. Все, пацаны убежали. Здесь мы перестановку сделали. Стол стоял здесь, с этой стороны, поставили его сюда. Так что так лучше, когда заходишь. И немножко здесь так по-другому. Всем добрый вечер. Солнышко уже там все садится. Сейчас уже 8 час у нас. Старший сынок пришел. Так, мы сейчас с ним вдвоем тут на даче будем зависать. Сейчас немножко погрилим. Колбасочки покушаем. Может быть, попозже потом, может быть, костер сделаем. Может, малой сын подойдет. Не знаю. Они сегодня на озере отдыхать ушли. Погода классная сегодня вообще. Сейчас ветерок утихает. Практически нету, такой легкий ветерочек. Воздух такой хороший стал. А то прям дышать было нечем, потому что этот перепад сильный. Красавица вишня наша так цветет.
аромат стоит, когда здесь стоишь, вот возле нее. Прям обалденный. Вот такая у нас сегодня быстрая поляна. Булочки тут брали, соленые огурчики открыли. Тут оливки. Зенф, это, забыла как зенф, горчица. Сын пожарил тут колбаску, хлебушек, мяско. Так что все, кто будет кушать с нами, приятного аппетита. Всем добрый вечер. Начало 10-го. У нас здесь уже цветомузыка включилась. А Лена решила себе костер устроить. Себе чаек уже там сделала. Домой идти неохота. Все поразбегались. Одна я на даче. И здесь тоже у нас цветомузыка. Сейчас пойду достану гитарку. Немножко поиграю. Надо еще подкинуть. А то сейчас быстро будет прогорать. Погода сегодня просто суперская. Просто классная. Домой даже неохота идти. Сын старший был. Поехал домой на велосипеде. Ему нужно будет еще в магазин сесть закупиться. У нас магазин до 10 только работает. Я говорю, я никуда не пойду. Останусь, я говорю, здесь. Буду наслаждаться такой шикарной погодой. Как это классно. Купила еще тесто. Взяла, чтобы делать этот штокброд, хлеб на палке. И забыла дома. Ну, ничего страшного. Чаечек там уже стоит. Сейчас чаечек попью, песенки попою. И буду потом наслаждаться этой красотой. Мы смотрели цветы, тихо плакала ты и шептала не надо, не надо. Вечер снова ждет тебя другой. Это он украл любовь у нас с тобой. Не ходи к нему навстречу, не ходи. У него холодный камушек в груди. Не ходи к нему навстречу, не ходи. У него гранитный камушек в груди. Идет караван по сыпучим пескам.